Что-нибудь, где-нибудь, кому-либо, если дубом могучим на склоне холма по природе не можешь расти, то широким кустом вырастай у ручья и зеленой траву, или зеленой травой при пути. Если морем глубоким не можешь ты быть, или большой многоводной рекою, будь каналом, чтоб пользу другим приносить, родником будь в пустыне сухой. Коль дорогой не можешь, тропинкою будь, коль не солнцем, то яркой звездою. Если сам если сам недогадлив, смотри, не забудь сделать то, что попросит другой. Капитаны не все на большом корабле, и матросы там тоже нужны. Дел великих и малых не счесть на земле, и что можем, то сделать должны. Что-нибудь, где-нибудь, кому-либо, делай доброе в жизни, мой друг, или не знаешь, сколько погибло, сколько гибнут несчастных вокруг. Заблудившимся в царство покоя укажи безопаснейший путь. В непогоду или стужу, под зноем делай доброе, друг, что-нибудь, не кто-нибудь, а ты берись за дело и с радостью в работу уходи. Здесь трудности встречаешь пред собою, но отдых и награда впереди. Не кем-нибудь, а другом и опорой будь каждому разбитому судьбой. Учись любовью без укоры и ободряй людей, истерзанных душой. Не что-нибудь, а истину святую возвышенно и просто возвещай. Закрой глаза на суету земную и направляй других в небесный край. Аминь.